Ночь была слишком тихой. Тишина давила сильнее, чем артиллерийский огонь. Алексей чувствовал, как холод просачивается сквозь броню. Как будто сама земля дышала ему в спину. Запах сырой хвои смешивался с гарью старых взрывов. Каждый шаг отзывался внутри глухим ударом. Лес стоял неподвижно. Но Алексей знал, что неподвижность здесь была обманом. В наушнике слышалось только дыхание отряда. Слишком ровное. Слишком контролируемое. Он провел рукой по влажному стволу дерева, ощущая липкую кору под перчаткой. Где-то далеко щелкнула ветка. Не ветер. Сердце дернулось. Но лицо осталось каменным. Приказ был простым. Зайти и проверить объект. Уйти незаметно. Но простые приказы всегда скрывают худшее. Бетонное здание выросло из тумана внезапно. Как гниющий зуб среди деревьев. Окна были черными. Словно глаза без зрачков. Алексей почувствовал металлический привкус во рту. Это ощущение всегда приходило перед бедой. Он присел у стены. Прислушался. Внутри что-то скрипнуло. Медленно. Как будто здание реагировало на их присутствие. Пальцы сжали автомат сильнее. Холод ушел. Его сменила липкая жара под каской. Дверь поддалась почти без звука. Внутри пахло плесенью и чем-то сладковатым. Слишком сладким для пустого объекта. Фонарь выхватил из темноты коридор. Следы на полу. Свежие. Не военные. Алексей почувствовал, как кожа на затылке натянулась. Это место не было заброшенным. Стены были исписаны символами, которые он не узнавал. Но от них хотелось отвернуться. Где-то в глубине раздался глухой стук. Один. Потом второй. Ритм был слишком правильным. Он напоминал сердцебиение. Нечеловеческое. Рация дернулась помехами. Шепот превратился в искаженный шум. Отряд замер. Воздух стал тяжелым. Словно его можно было резать ножом. Алексей сделал шаг вперед. Пол под ботинком слегка пружинил. Он посмотрел вниз. Под тонким слоем бетона что-то двигалось. Медленно. Как будто здание было живым. В этот момент свет погас. Темнота накрыла мгновенно. Без предупреждения. В тишине раздалось дыхание. Чужое. Слишком близко. Алексей застыл, ощущая, как чужое дыхание касается щеки. Оно было влажным. Теплым. Нечеловеческим. Запах гнили ударил в нос. Резкий. Вызывающий тошноту. Пальцы сами нашли спусковой крючок. Но он не нажал. Стрельба здесь означала смерть. В темноте что-то шевельнулось. Ткань формы натянулась на спине. Как будто воздух стал гуще. Кто-то рядом тихо втянул воздух. Слишком резко. Чтобы это был опытный боец. Пол снова дернулся. Под ногами прошла волна. Алексей почувствовал, как здание отвечает на их страх. Где-то сверху капнула жидкость. Она упала ему на шею. Холодная. Липкая. Он медленно поднял руку. Провел пальцами по коже. Жидкость тянулась нитями. Пахло кровью и химией. В темноте вспыхнули огни. Не свет фонарей. Тусклые. Красноватые. Как отражение пожара в глазах зверя. Стены начали вибрировать. Стук перешел в гул. Ритм ускорился. Слишком быстро. Рация снова зашипела. Но теперь в шуме слышались слова. Искаженные. Обрывочные. Голос был знакомым. Голос командира. Он произносил имя Алексея. Снова и снова. Но командир стоял позади. В нескольких метрах. И молчал. Алексей понял это мгновенно. Холод вернулся. Но уже изнутри.
Из темноты выдвинулась форма. Очертания человека. Но без лица. Там было только движение. Пульсация. Как будто кожа скрывала что-то другое. Существо приблизилось. Каждый его шаг отзывался болью в голове. Зубы сжались сами. В ушах зазвенело. Алексей ощутил, как воспоминания всплывают без его воли. Дом. Снег. Крик. Существо тянулось к нему. Как будто читало эти образы. Командир наконец пошевелился. Но было поздно. Стены сомкнулись ближе. Коридор сузился. Воздух исчезал. Алексей сделал шаг вперед. Прямо навстречу этому движению. Он понял, что операция никогда не была разведкой. Это была приманка. И сейчас кто-то или что-то решало, кто выйдет отсюда живым. Существо остановилось на расстоянии вытянутой руки. От него исходило тепло. Не живое, а техническое. Как от перегретого металла. Алексей почувствовал дрожь в костях. Не от страха. От узнавания. Под шлемом зазвенело. Будто кто-то провел ногтем по стеклу. Перед глазами вспыхнули образы. Полигон. Белый снег. Команда без опознавательных знаков. Тот самый день, о котором было приказано забыть. Существо склонило голову. Движение было неправильным. Слишком плавным для живого тела. Из темноты протянулась рука. Пальцы были длиннее нормы. Суставы двигались с задержкой. Алексей ощутил давление в груди. Словно кто-то сжимал сердце снаружи. Командир закричал. Голос сорвался на полуслове. Звук оборвался резко. Как перерезанный провод. Пол под ногами треснул. Из щели вырвался пар. Густой. С запахом озона и крови. Стены покрылись влагой. По бетону побежали темные линии. Они складывались в схемы. Алексей узнал их. Это были карты. Их карты. Маршруты отряда. Точки засад. Место гибели. Существо сделало еще шаг. В этот момент Алексей услышал собственное имя. Не ушами, а изнутри головы. Голос был точной копией его собственного. Без эмоций. Без интонации. Он понял, что это не охота. Это был отбор. Здание задрожало сильнее. Где-то глубоко раздался треск. Словно рвалась огромная ткань. С потолка посыпалась пыль. В свете красных огней мелькнули тени. Их было больше, чем отряд. Гораздо больше. Алексей сделал вдох. Но воздух обжигал легкие. Он почувствовал, как что-то невидимое касается его затылка. Не физически. Глубже. Там, где хранились решения, о которых он никогда не говорил вслух. Существо замерло. Будто ожидало ответа. Алексей не произнес ни слова. Ответ родился сам. Внутри. Существо дернулось. Словно уловило сигнал. Красные огни мигнули. Один раз. Второй. Третий. Ритм совпал с его пульсом. Голова наполнилась давлением. Как перед взрывом на глубине. Он почувствовал вкус меди. Зрение потемнело по краям. Существо отступило на шаг. Но коридор стал короче. Стены медленно сдвигались. Бетон стонал. Как живое тело. Где-то слева раздался хруст. Кто-то из отряда упал. Без крика. Без звука удара. Только резкое прекращение движения. Алексей уловил запах горячего железа. И страх. Чужой страх. Слишком концентрированный. Существо снова подняло руку. Воздух вокруг нее исказился. Как над раскаленным асфальтом. В этот момент Алексей понял, что оно не видит глазами.
Оно ощущает выбор. Колебания. Слабость. Пол под ногами начал опускаться. Медленно. Слишком плавно для обрушения. Скорее, как погружение. С потолка вытянулись темные кабели. Или сухожилия. Разницы больше не было. Они тянулись к людям. К тем, кто еще двигался. Алексей сделал шаг назад. Но за спиной была только стена. Холодная. Пульсирующая. Она откликнулась на прикосновение. Существо приблизилось вплотную. Он чувствовал тепло через броню. Чувствовал, как что-то изучает его изнутри. Слои памяти раскрывались без сопротивления. Приказы. Ошибки. Моменты, когда он выжил. А другие нет. Красные огни погасли. Темнота стала полной. В ней раздался новый звук. Глубокий. Многоголосый. Как будто здание начало говорить. Звук заполнил пространство. Он проникал в кости. В зубы. В мысли. Алексей упал на одно колено. Не от удара. От веса чужого присутствия. Голоса наслаивались друг на друга. Каждый был знакомым. Те, кто погиб. Те, кого он оставил. Они не обвиняли. Это было хуже. Они ждали. Пол под ним стал прозрачным. Сквозь него просматривались уровни ниже. Комнаты. Капсулы. Тело. Некоторые двигались. Некоторые были соединены с потолком жгутами. Их лица были спокойными. Слишком спокойными. Существо отступило в сторону, освобождая обзор. Это был не жест угрозы. Это было приглашение. Алексей почувствовал резкий укол в виске. Время дернулось. Мгновение растянулось. Он увидел себя со стороны. Фигура в броне. Истертая нашивка. Руки, дрожащие вопреки воле. Голоса слились в один. Он произнес приказ. Тем самым тоном, которым отдают приказы на смерть. Коридор начал распадаться. Стены расходились, открывая центральный зал. Там не было техники. Там не было экранов. Только огромная структура, похожая на сердце. Она медленно сокращалась. Каждое сокращение отзывалось болью в груди Алексея. От нее отходили линии. Они уходили вглубь здания. Вглубь страны. Вглубь памяти. Алексей понял, что операция шла годами. Что отряды приходили сюда и исчезали. Не все умирали. Некоторые оставались. Внутри. Существо снова приблизилось. Но теперь в его движениях не было спешки. Оно знало, что выхода нет. Алексей сжал зубы. Он почувствовал, как что-то внутри него начинает отвечать. Не страхом. Согласием. Согласие отозвалось глухой болью. Не в голове. Глубже. Там, где формируется приказ. Структура в центре зала ускорила ритм. Сокращения стали резче. Воздух задрожал. Каждый вдох отдавался эхом. Как в пустой цистерне. Алексей почувствовал, что его дыхание больше не принадлежит ему полностью. Голоса стихли. Это молчание было тяжелее шума. Существо остановилось сбоку. Словно охранник, а не охотник. Пол под ногами стал теплым. Через подошвы проходили слабые толчки. Ритм совпадал с биением структуры. С его сердцем тоже. Алексей заметил движение в зале. Тени отделялись от стен. Они имели форму людей. Без деталей. Без лиц. Каждая тень делала шаг синхронно с пульсом. Они приближались к центру. К нему. Память снова вскрылась. Не образами. Функциями. Он вспомнил коды. Частоты. Команды.
которые не должны были существовать. Руки сами поднялись. Пальцы сложились в знакомую последовательность. Существо слегка наклонило голову. Признание было принято. В центре структуры открылся разрез. Изнутри вырвался свет. Тусклый. Молочный. Не имеющий источника. Он осветил зал без теней. Алексей почувствовал, как исчезает ощущение времени. Секунды потеряли значение. Оставалось только действие. Тени остановились. Они ждали сигнала. Где-то далеко. За пределами здания. Что-то сработало. Глухой импульс прошел через бетон. Структура ответила мгновенно. Свет усилился. В груди Алексея что-то щелкнуло. Не боль. Переключение. Он понял. Что теперь знает? Почему операция называлась «Ветер»? И почему отсюда никто не возвращался прежним? Алексей сделал последний шаг вперед. Без сопротивления. Без сомнений. Структура замедлила ритм, подстраиваясь под него. Свет стал мягче. Голоса не вернулись. Они выполнили свою задачу. Тени растворились, сливаясь со стенами. Как память, которая больше не болит. Существо опустило руку. Его форма начала распадаться, теряя очертания, теряя необходимость. Здание больше не дышало. Оно слушало. Алексей почувствовал покой. Чуждый, но полный. Он понял, что страх остался позади. Как и имя. Как и прошлые приказы. Где-то наверху. Ночной ветер прошел сквозь лес, неся с собой запах хвои и следы недавнего присутствия людей. С первыми лучами рассвета бетонное здание стало пустым. Обычным. Молчаливым. В отчетах операция «Ветер» получила статус завершенной. Без деталей. Без героев. Но иногда, когда ночью поднимается резкий порыв ветра, он звучит иначе. Слишком ровно. Слишком осознанно. Как будто кто-то продолжает стоять на посту. Там, где когда-то был сделан окончательный выбор. Он стал голосом подземелья, шепотом, который слышен каждому. И тьма ждет следующего. Каждый звук, каждый шаг будет повторять его ужас. Каждая тень будет напоминать о нем. И каждый, кто осмелится спуститься, услышит шепот. Ты здесь навсегда. Подземелье живет. Оно наблюдает. Оно ждет. И никто не выйдет целым. Тьма двигалась сама по себе, извиваясь по коридорам, как змея. Каждое дыхание Павла смешалось с дыханием подземелья. Сквозь густую сырость доносились тихие шаги, которых никто не видел. Фигуры тянулись из стен, повторяя движения Павла, но искаженные, чужие. Он стал шепотом, который витает среди теней. Подземелье помнит всех, кто ступал сюда. Каждый шаг усиливает его силу, каждый крик становится частью его жизни. Жидкость на полу поднялась до колен, холодная и вязкая, словно сама тьма проникает в тело. Шепоты стали гулом, низким, глухим, словно подземелье говорит одновременно на сотнях голосов. Павел растворился полностью, но его страх живет здесь навсегда. Каждая новая фигура, каждый следующий шаг слышит его голос. Каждое движение вызывает шепот «ты здесь навсегда». Стены сжимаются, коридоры меняются, подземелье живет и дышит. И каждый, кто осмелится войти, почувствует холод Павла в своей крови. Он стал частью подземелья, частью вечной тьмы, которая никогда не отпустит. Подземелье живет. Оно ждет. Оно наблюдает. И никто не выйдет живым. Тьма поглотила все вокруг. Каждый звук становился эхом, который умножался 1000 раз. Шепот Павла жил в стенах, в воздухе, в каждом шаге. Фигуры двигались в густой тьме, но не были людьми. Их пустые глаза следили за каждым движением. Подземелье дышало, извивалось и шептало одновременно.
Каждый шаг усиливал его силу, каждый звук становился частью жизни тьмы. Жидкость на полу поднялась выше, холодная, вязкая, как сама смерть. И каждый новый голос, каждый шорох становился эхом Павла. Он растворился полностью, но его страх остался здесь навсегда. Каждый, кто ступит сюда, услышит его шепот. Каждая тень, каждый звук — предупреждение. Подземелье живет, оно питается страхом, оно наблюдает. И никто не выйдет отсюда целым. Павел стал голосом тьмы навсегда. Тьма растет. Она ждет. Она слышит. И каждый следующий шаг отзывался его ужасом. И каждый, кто осмелится войти, услышит его шепот: «Ты здесь навсегда». Подземелье живет. Оно наблюдает. Оно дышит. И никто никогда не покинет его целым. Подземелье замерло. Шепоты Павла смешались с тишиной и постепенно угасли. Фигуры, что преследовали его, растворились в темноте. Стены перестали сжиматься, воздух стал чуть легче. Жидкость на полу опустилась, оставляя лишь холодные капли. Павел почувствовал, как что-то внутри подземелья отпустило его. Он больше не был живым, но и не был частью тьмы. Он стоял на границе света и мрака, между прошлым и вечностью. И в этот момент тьма словно поклонилась, признавая его страх и стойкость. Последний шепот прошел сквозь коридоры: «Ты был здесь, теперь все закончено». Тьма осталась, но покоя на мгновение хватило. Павел растворился в памяти подземелья, оставив за собой лишь эхо своего опыта. И над этим местом нависло молчание, тяжелое, мрачное, но завершенное. Подземелье ждет. Но история Павла окончена. И, может быть, кто-то еще сможет услышать шепот и сделать правильный выбор.